Вот таким образом идет на квартиру 14 этаж у нас по лестничному маршу. И между перилами, соответственно, шланг идет вниз. Он привязывается вот за веревочки, чтобы его не сдергивало. Вот единственный момент, либо, конечно, шланг полностью упаковывать скретч-пленкой. Вот, мы всегда так оставляем. Но есть определенные дома, в этих домах можно так делать, потому что будут все равно через год все стены здесь перекрашивать.